Поэтому и важно понимать, почему женщинам никогда не понятно, когда мужчина объясняет, что это не шутки, нельзя так делать. Нельзя просто взять, да, прийти ко мне в гости и поехать домой. Так дела не делаются, дорогая. Так дела не делаются. Она не понимает, потому что она меряет через себя. С ее точки зрения, это наоборот опыт. С кем-то пообщаться, то, что женщины называют, и разойтись. Потому что в природе только женщина дает согласие на сексуальное взаимодействие. И если женщина не дает согласия, всегда это повышает ее доминантность. Всегда это сопровождается выбросом нейромедиаторов, тонусом нервной системы, приводящим к повышению доминантности. Я отказала, я не согласилась, я красотка, я молодец. Поэтому у женщины такая фрустрация, когда она инициирует сексуальную близость или легко соглашается на сексуальную близость. Она сидит и начинает себе мозги. А правильно ли я сделала? А не слишком ли сильно понизилась моя доминантность? А настолько ли он крутой? И она теперь будет это выяснять. Понятно? Это такая простая вещь. И нужно понимать, что и мужчины, и женщины являются наркоманами доминантности. И поэтому, так как сейчас мир вагиноцентричный, то есть женское мировосприятие и женское миропонимание поставлено как базовое. Например, ни у кого не вызывает сомнений, то сходить в ресторан, поужинать, пообщаться – это нормальное времяпровождение. Никто никому ничего не должен. Это с точки зрения женщины. Если мы сейчас сделаем фалоцентричное мировосприятие, в котором мужское мировосприятие поставим в главу угла, получается абсолютный бред. Как было 100, 200, 300. Я не говорю, что это хорошие времена были, я просто в качестве примера объясняю. Когда даже император Наполеон Бонапарт, когда разводился со своей женой, у него было прописано в договоре, что он забирает все, что он ей подарил, вплоть до белья. Для меня искренне непонятна логика таких вещей, да? Но тем не менее, просто чтобы вы понимали. Да, мужчине нужна гарантия, что я буду в тебя вкладываться материально, эмоционально и своим временем, и я тебя получу. Я спасу тебя от дракона, и я тебя получу. А мы живем в время вагиноцентричное, в котором никакой гарантии не может быть связи. Наоборот, гарантия, что ее не будет, ты должен что-то придумать, из своих трусов выпрыгнуть, чтобы это перевернуть. Не надо никого искать. Нужно стать таким, за которым захочется идти. Если у тебя сейчас нет женщины, которая хочет тебе содействовать, проблема не в том, что таких женщин нет. Проблема в том, что ты не такой. У тебя нет нутра, у тебя нет цели. У тебя нет этой путеводной звезды, за которой ты следуешь. Твои глаза у самого не горят. Как у кого-то могут гореть глаза от тебя, если у тебя у самого глаза не горят? Нужно всегда держать в уме, что все нормы морали, все социальные конструкты, все сейчас женское. Женское. Все женское. И если ты чувствуешь себя комфортно в социальных интеракциях, то значит в тебе преобладают женские энергии. Если к тебе много мужских энергий, ты будешь вообще не понимать, что происходит. То есть, если, опять же, возьмем банальную вещь, которая мне лично абсолютно не интересна как явление, но она супер показательна. Брак, женитьба. Что это такое? Что это такое? Ответьте мне, что это? В чем смысл женитьбы, в которой ты не контролируешь ничего? Ты не контролируешь ни сексуальное поведение, ни деторождение, ни юридический статус. 0 прав, обязательства. 0 прав, обязательства. Вот человек пишет. Получается, джентльменство придумали женщины. Ты вообще переводил слово джентльменство на русский язык? Джентл – это мягкий. Мэн – это мужчина. Джентльмен – это мягкий мужчина. Какой дьявол вообще придумал, что для мужчины является добродетелью мягкость? Женщина. Почему? Потому что это удобно. Почему? Потому что когда вокруг мягкие мужчины, из них можно пить веревочки и получать, что хочешь, не давая ничего взамен. Кто приучает к джентльменству? Мама, тетя, бабушка, старшая сестра. Где в это время папа? Не знает. Мужское нутро. Брать то, что твое по праву. Какое есть право? Есть только право сильного. Никакого другого права нет. Никакого другого права нет.
Мы даже возьмем многие произведения, в которых люди объединяются, чтобы победить сильного врага. Возьмем Наруто, возьмем Руроuni Кеншина, где очень показательно, что один хочет разрушить мир, а второй говорит, ты не прав, нельзя разрушать мир. А на самом деле они не выясняют, кто из них больше прав или не прав, а они выясняют, кто из них сильнее, вот и все. Твоя правота не имеет никакой ценности, если за тобой нет силы. Ты можешь быть 15 тысяч раз прав, но если ты не силен, ценность твоя ноль. И если у нас с вами сейчас есть какие-то права, то это только потому, что когда-то кто-то сильный победил другого и распорядился эти права нам раздать. Все. По отношению к мужчинам. У женщины есть 3 отношения. Низкоранговый, среднеранговый, высокоранговый. И тут очень просто. Низкоранговому я не дам ничего и никогда. Я не дам своего тела, я не дам своего внимания, я не дам свое время, я не дам свою эмоциональную поддержку. Ничего и никогда не дам, что бы он ни сделал. Не дам. И он сам не захочет взять. Он будет рад мне давать и ничего не получать. Среднеранговый я дам ему только тогда, когда он очень много чего даст мне. Я буду давать это мало, дозированно, чтобы он не боялся. И третий высокоранговый. Я дам ему все, что он хочет, и тут даже нет мысли о том, что он что-то должен. Ничего, просто он прекрасен. То есть высокорангового мужчину женщина любит как своих детей. Просто так, на все готово. Почему? Потому что от этого мужчины она и хочет детей. Она и хочет от него детей. Она его уже любит как своего сына. И она подсознательно готова, потому что она его любит, от него родится похожий на него сын, и вот она его будет любить. Потому что она понимает, что когда у нее будет от него ребенок, он будет ее защищать, потому что благодаря тому, что будет пролактин, окситоцин, другие гормоны, такие как вазопрессин, серотонин, все это будет завязано на нее, все это будет завязано на похожего на него ребенка. Вот она, победа в жизни. Я нашла его. Доминантная, ультрадоминантная особь. Я его люблю, я ему все, что хочу, я ему дам. Все, что ему надо, я все себя отдам. У меня будут от него дети. И теперь он уже в лепешку рвется ради меня. Потому что его дети на него похожи. У нас есть связь, потому что когда у мужчины беременна даже женщина, у него уже начинает повышаться уровень пролактина. Уже природа его готовит к тому, чтобы он стал заботливым, чтобы он стал внимательным, чтобы он стал чутким. И он просто абсолютно подчинен женщине. Потому что он чувствует невероятный природный долг. Она этого и хочет. Еще раз, вся наша жизнь имеет крайне примитивные и простые корни. Но благодаря сложнейшей структуре нашего мозга это все превращается в просто какие-то мириадные, межгалактические, многомерные конструкции психические. Но мы должны увидеть причину, от которой все разворачивается. И тогда мы начинаем понимать. У природы есть только один смысл взаимодействия женщины и мужчины. Женщина должна найти самую доминантную особь и забеременеть от нее. Потому что она придяжет его к себе пролактином, окситоцином, вазопрессином. Все, точка! Поэтому она живет в ощущении, она ориентируется на лучшего. Все худшие должны пойти в сторону. Не должны дать своего сил. Почему? Потому что каждый человек руководим только своим внутренним животным. И я отличаюсь от любого другого человека тем, что я просто понимаю это животное и законы, по которым оно существует. Вот и все. Здесь не стоит вопроса, так это или не так. Здесь стоит вопрос только в том, ты понимаешь это или не понимаешь это. Женщина либо понимает это, либо не понимает. Вести она себя будет все равно так, как я это сейчас объясняю. И нужно понимать, что, соответственно, концепция ухаживания за женщиной – это изначально дегенеративная идея. Если женщина тебя не воспринимает как высокорангового, ты не можешь стать высокоранговым за счет того, что какие-то подачки совершишь в ее сторону. Это очень важный момент. Потому что общество нас обманывает. Оно говорит, если женщина тебя диагностировала как низкорангового, тебе нужно как можно больше подачек ей дать, и тогда она начнет диагностировать тебя как высокорангового. Наоборот, твоя ранговость падает. Вот женщина тебя диагностировала как среднерангового.
И общество тебя обманывает. Оно говорит, а общество женское, оно говорит, ты подачки дай, и тогда твой ранг вырастет в ее глазах. То, что называется поступки. Наоборот упадет. Потому что у женщины биологическая программа. Кто ничего не дает, тот лучший, тот высший. Тому я отдам всю себя. И мы получаем трагедию жизни, когда разумный, умный, добрый, хороший, волшебный не получает ничего, отдал все. Не дал ничего и даже сделал хуже, получил все от женщины. Это трагедия, которая тысячелетия длится, потому что люди не пришли еще к той концепции, которую я рассказывал, в которой нужно не противопоставлять животное цивилизованному, первобытное цивилизованному, животное человеческому, а объединить их. Спрашивают, как вернуть доминантность в глазах женщины? Никак. Никак. Вот сейчас запомните мои слова. Ваше первое впечатление, которое вы воспроизвели, до конца жизни женщина будет вас так воспринимать. Упасть можно. Упасть в глазах женщины можно. Это не вопрос. Вырасти нельзя. То есть, вот ваше первое впечатление. Если вы сделали впечатление, что вы низкоранговый или среднеранговый, все, вам доступ в высокий ранг закрыт пожизненно. Никогда больше в жизни она вас не будет выпрыгивать. Никогда. Это невозможно. Можете стать императором. Можете стать межгалактическим императором. Очень многие вещи имеют первобытную природу. Скачи, прыгай, стой на ушах. Первобытную природу ты не изменишь. В чем логика того, что в глазах женщины мужчина может упасть, но никогда не может вырасти? Эта логика в том, что потерять статус можно в первобытном сообществе в любой момент. В любой момент вождь допускает ошибку, да здравствует новый вождь. Понимаете? Статус потерять можно в любой момент. Но приобрести никогда нельзя. Никогда нельзя. Поэтому, когда женщина формирует о нас впечатление, она уже никогда не будет способна его улучшить о нас. Никогда. Почему? Потому что так не бывает в первобытном племени. В первобытном племени так не бывает. То есть тот, кто становится в итоге новым вождем, это человек, который от рождения имеет ту природную наглость, агрессию. И это сейчас, благодаря разуму, можно выйти в интернет, таким количеством информации обложиться, что за 3 года из себя сделать просто сверхсущество. Но раньше, вот какой ты родился, какая у тебя генетика, какая у тебя внутренняя структура, такой ты есть, по тебе это сразу понятно. По тебе это сразу понятно, ты будешь или не будешь. Поэтому женщина и судит однозначно один раз и навсегда, чтобы никогда не ошибиться, потому что в первобытном племени тот, кто не имеет этого нутра, поймите, то есть абсолютно невозможно получить повышение статуса в глазах женщины через служение ей. 0 шансов. 0. Отрицательный. Гарантированный обратный шанс. Абсолютно невозможно вырасти в ее глазах вообще никаким другим способом. Вот первое впечатление, ты его совершил или нет. Все. И нужно понимать, что в каком-то смысле большинство женщин, которые вы встретили за всю свою предыдущую жизнь, были для вас с точки зрения взаимодействия с вами как с высокоранговым. То есть вы даже когда станете по факту обладать реальной властью и будете себя ощущать очень мощно, она не будет подстраиваться. Она будет бороться с вами. Она будет пытаться загнать вас под ее представление о вас. У тебя есть желание стать сильным в этой жизни, а у нее нет этого желания. Она хочет тебя загнать, потому что мозгу совершенно невыгодно с энергетической точки зрения менять впечатление о ком-то. Это очень энергозатратно, это очень тяжело. Всегда легче человека затолкать в тот первичный шаблон, в котором изначально он был воспринят. Поэтому, как я уже говорил, каждый вообще живет, чтобы стать сильнее. И нужно понять, все люди, которых ты когда-либо встретил в своей жизни до точки сейчас, будут мешать стать тебе сильнее. По той простой причине, что они привыкли тебя видеть слабым. Им невыгодно менять к тебе отношения. Им выгоднее тебя вернуть и упаковать в тот шаблон, в ту конструкцию, в тот футляр, в тот чехол, в котором они уже заложили тебя в свое мировосприятие. И нужно понимать, что абсолютно невозможно реально стать сильнее рядом с теми людьми,
которые тебя таким не увидели, таким тебя не видят. Без шансов. И поэтому нужно понимать, что так или иначе, по какой-либо угодно причине, если ты взаимодействуешь с девушкой, и ты просто понимаешь, что она тебя не диагностировала как высокорангового, все. То есть все, не вариант. Вот помните, как я рассказывал, когда конструкция, все, она изначально абсолютно не выстроена, она сломана. То есть если ты понял, что женщина тебя диагностировала как среднерангового или низкорангового, эта дверь закрыта для тебя навсегда, если в этой жизни ты хочешь становиться сильнее. Эта дверь закрыта. То есть рядом с этой женщиной ты будешь становиться только слабее. Неважно, ты будешь с ней жить, иметь детей, встречаться, общаться, переписываться. Любая интеракция, любое взаимодействие будет приводить к тому, что ты будешь становиться сильнее, потому что она будет бессознательно тебя стягивать туда вниз, обратно, в слабость. Это фундаментальное свойство психики человека. Потому что ранговость в природе является очень статичной. Это сейчас, когда есть доступ к огромному количеству информации, есть возможность пользоваться своим интеллектом, появляется реальная способность менять свое состояние и свое положение в обществе. Ранговость – это практически данность была. То есть какой ты родился, как ты себя проявляешь в самом маленьком возрасте, так ты и идешь по жизни. Либо как паровоз, либо как пила отсиживаешься в уголочке. И так как первобытные сообщества были очень маленькими, от 50 до максимум 200 человек, как вы понимаете, все всех знали, поэтому социальные лифты отсутствовали. Невозможно. Ты не можешь 200 человек убедить, что ты стал сильнее. Да и с чего ты должен стать сильнее? У тебя от природы какие мышцы, какой ум, какая ловкость, какая наглость, такая и есть. Письменности нет, ничего нет. У мозга и нет нейропластичности на то, чтобы менять отношение к окружающим. Нужно понимать, что в этом мире все будет сопротивляться тому, чтобы ты стал сильнее. Никто не будет тебе помогать, абсолютно. Все люди, которых ты встречал, еще что-то, это нужно понимать.